Доброго дня, Спільно ТВ. Скажите, пожалуйста, вот вчерашний день, сегодняшний, вот, что происходит с этими списками выборцев, выборцев вчера в администрации, сегодня в суде? Как вас звать? Меня зовут Валерий, я проживаю в городе Бердянске, здесь, в Киеве, я нахожусь, потому что вот, в Голосейском районе у меня находится недвижимость. Вот. Ну, у нас сегодня уже второй день вот, этих, можно сказать так, Мыторств по внесению в базу данных в реестр выборцев значит, участников выборчего процесса, кандидатов, которые хотят, значит, людей зарегистрироваться, которые не являются жителями города Киева. Вот. И э, дошло уже просто до того, что э, вчера не попали в нас больше 300 человек по э, Венетер-Уборчкома Голосеевского района. Значит, э, не зарегистрировались, потому что была неорганизована организована работа. В вот, 18.00 все ушли, сказали, что никакого у нас не будет дальше проводиться регистрация, и всех отправили в суд. Но надо отдать должное председателю Белосельского суда Первушиной Елене Сергеевне, то что она вчера вынесла распоряжение о том, что круглосуточно будет работать суд до 24 мая. И можно будет вопросы, связанные с внесением выборцев в список, решить в судебном порядке и без проволочек. Вот. Единственное, конечно, что возникает, опять же, вопросы на местах, что нужно какие-то доведки предоставить с окружных избирательных участков, но не совсем понятно, какие доведки должны будут давать на избирательном участке, если люди находятся в реестре списка выборцев по другим городам. Вот. Ну, завтра будет третий день, вот, перенесли всем на завтра. То есть, в принципе, еще время есть для того, чтобы было принято судом решение и э, свои фамилии внести в э, списки э, выборцев по месту голосования в городе Киеве, в Российском районе. Я говорю, думаю, почему и добывается вот такая бюрократия? Ну, все-таки бюрократия, безусловно, на это присутствует, потому что э, все равно еще работает старая система. То есть, опять же, если взять вчерашний вопрос, то вот то сервер не работал, то еще что-то там, еще это самое. Хотя с другой стороны, были в Велосейском районе, значит, работал один компьютер вместо трех. То есть, если бы та же очередь из людей, которые были, они, значит, три потока их разъединить, то, во-первых, бы не уходили люди, потому что которые видели, mm -hmm. что огромное количество людей слышали, что надо идти в суд, просто большая часть избирателей просто развернулись и ушли. А были случаи, где люди пикетировали, да? Да, я в интернете прочитал, что в Соломенском районе была та же самая ситуация. Больше 500 человек было. У нас 467 по списку было. У них было, по-моему, 50 или 560 человек. Ну, вот. И после того, как так же их не приняли и закрыли первым по Соломенскому району, то люди, которые не попали, стали пикетировать. Соломинскую администрацию. Чем закончилось, не знаю, но, наверное, схема та же самая, то есть также отправили в суд. И люди получаются в том выводку крайне, так? Футбол? Ну, естественно, да. То есть обидно за что, что вот, сознательная часть людей, люди, с которыми с развиты своей социальной выборной позицией, пришли вот, проголосовать, они там были даже которые сказали вот была вчера женщина у нас из Винницы, которая работает здесь и сказала что придется ехать назад домой покупать билет тратить тратиться на дорогу чтобы проголосовать за одного из кандидатов депутата ее земляка из Винничины супер дякую а вас как зовут меня зовут Яна я вы можете прокомментировать я это все? Я могу прокомментировать, вот, как сказал мой коллега по несчастью, женщина из Венеции имеет возможность поехать проголосовать, а я такой возможности не имею, потому что место моей регистрации является город Луганск. Ну все вы знаете, что там сейчас происходит, и проголосовать это крайне проблематично в этом городе. Поэтому вот приходится добиваться такой вот правды, права на голосование через многочасовые очереди через пройдя все круги круги можно <с> сказать <с> бюрократии <с> да выставив по <с> <с> вчера <с> <с> часами, часами выставив одну очередь сегодня выставив не одну очередь и походив по кабинетам все таки хочется получить право свое проголосовать для того чтобы может быть, наши дети, может быть, наши внуки не не стояли в этих очередях. Не... Нам бы тоже хотелось. Нам бы тоже очень хотелось, да. Не ходили по судам, не выпрашивали права, чтобы им дали право голоса. Вот. Но я думаю, что все-таки наши мучения нам воздадутся все. Да, уменьшаются успехом, но и опять же, безусловно, и в том же суде, если взять, у них и без этого хватает дел, Потому что все эти дела, вот согласно 173 статье Кодекса административного судочинства Украины, они у нас идут все внеочередные. То есть рассматриваются у нас они э, в первую очередь, приоритет у них есть. И, соответственно, что где-то, так сказать, откладываются у людей, у других какие-то вот, вопросы, которые, ну, наверное, тоже немаловажны. помимо того, чтобы попасть в список выборцев. Вот, получается такая чехарда. Все из-за чего? Потому что не было организовано на местах. Вот э, и все. И круг, собственно, замкнулся, и люди опять вот по этому кругу ходят. И э, просто нужна элементарная организация. Все так, люди... организация. И я думаю так, что как можно простым людям этим добываться? Такими же пакетами, какие отбывались вчера? Э, ну, вы знаете, наверное, лучше пусть это будет так, чем, как это было несколько месяцев назад. Вот. Лучше плохой мир, чем хорошая война, но это должны понимать не только те люди, которые питикируют. Это должно быть обоюдное понимание этого вопроса. Жертв абсолютно не надо. Никто mm -hmm. этого э, не хочет и никаких не надо не обострение. То есть если можно решить, мы, собственно, почему суды пришли решить мирным путем и по закону. Вот и в принципе, я же говорю, что вот голосеевский суд, он пошел. Ну, я думаю, наверное, это так и по всем районам города Киева. Но я после вчерашнего, так сказать, нашего мероприятия, которое проходило и так званой регистрации в Голосевском первопрочкоме, вот пришел сюда, уже где-то около 8 вечера было. Вот охрана тоже, так сказать... Откликнулись, дали копию заявления, показали, что вот есть решение председателя суда, пожалуйста, работайте круглосуточно, по 3 часа ночи приходите, приносите, все примут у вас, и дежурный судья существует. Ну, в принципе, это логично. Что мешало сделать то же самое в Голосеевской администрации, неизвестно. То есть взять одного дежурного человека, у которого бы один сидел, все равно работает один компьютер. Кто-то бы ночью пришел, кто-то бы что-то... Ну, можно было найти выход из положения. Uh -huh. И хотелось бы добавить, что мы еще решение суда не получили о том, что мы имеем право проголосовать. Ну, ну мы... мы верим в справедливое решение суда. Я вам дуже дякую, с вами было спинатие.